Друзья, всем привет, с вами Strike Sport. Мы сердечно поздравляем с открытием группы ГББР Бояре из города Липецк. Ребята недавно приобрели у нас симку CGS из линейки газовых приводов. И сейчас вы, скорее всего, увидите на нее прикольный обзор от пацанов. А я напоминаю, что у нас в магазине есть огромное количество как внутренних, так и внешних аксессуаров для всей этой линейки. Поэтому следите за новостями ребят ГББР Бояре и Strike Sport. Увидимся. Спасибо спортам, ребятки, спасибо, что подарили нам в этом году этот замечательный вайб, а именно цимку, ГББ-систему ЦИМа, которых очень большое великое множество, и ребята вот как раз продали нашему боярину в город Липецк вот это вот замечательный Угри. Угри — это Upper Receiver Group улучшенный. Это план усовершенствования М4А1, разработанный командами специальных операций армии США. В буквальном смысле цель состоит в том, чтобы усовершенствовать М4 спецназа за счет улучшенной верхней части корпуса, включая цевьё рельсового типа. Она заменит существующие Блок 2 и РИС-2. Она называется SOP Mod Block 3. Соответственно, мы сегодня не будем погружаться с вами очень долго в историю. Сегодня у нас другая задача. Вы, скорее всего, видели обзор Евгеньевича. Евгеньевич, привет. Там было два обзора, в которых он рассказывал про винтовку как раз ЦИМу, немножко в другом обвесе. Сейчас они выпустили последний обзор месяц назад где-то, в котором они вообще собрали ЦИМу по запчастям. Я хочу как раз остановиться более подробно на ЦИМе по запчастям. Ребятки, на данный момент времени, а именно до начала 2025 года, сейчас Strike Sport сделал, можно сказать, немыслимое. Ребята привезли в Россию не просто страйкбольную винтовку, хорошо работающую, хорошо сбитую. Об этом вы можете посмотреть в обзорах ребят. То есть на момент сегодняшнего 25 года ребятки привезли адаптивную винтовку, об этом мы поговорим чуть позже, которую ты можешь собрать сам под себя из конструктора. И все детальки, все комплектующие у них всегда в наличии. Скорее всего, пока мы делаем этот обзор, как говорил Евгеньевич, ребята уже еще что-то смогли привезти. Поэтому, что хорошего здесь вот мы сейчас наблюдаем? Представьте себе момент на 2022-2023 год, особенно его конец, не существовало альтернативы по газоэффективности, по работоспособности системе МВС. Ее в принципе не было. И что же мы видим? Strike Sport один из первых, кто в Россию привез вот эту замечательную систему, которая основана на МВС-системе, WZ System. То есть здесь вроде бы как МВС, вроде бы как все работает, но на самом деле она немножко отличается. Здесь уже в базе ты получаешь дополнительные плюхи, которых нет у той же самой Tokyo Marui. Плюха номер один. Всегда в наличии запчасти у ребят. Ты можешь все, что угодно у тебя отъебнуло, ты можешь собрать и сделать. Плюха номер два. Огромное количество комплектующих, и у ребят отзывчивая команда, которая в короткие сроки подберет вам все, что необходимо. Плюс номер три. Это уже не Маруй, это уже внутри полностью сталь. Об этом мы посмотрим с вами на столе. Плюс номер 4. Уже в базе ты получаешь возможность регулировки как узла спуска, настраиваемого под себя. То есть ты можешь, например, если ты занимаешься APC, ты сделать для себя его абсолютно мягким и нажимать, например, вот этим пальцем, Маруй, привет, этим пальцем можешь нажимать и очень быстро переходить от мишеньки к мишени. Ну, потому что этим неудобно. Дальше. Настраиваемый спуск. Настраиваемый узел ударника. Здесь ты можешь эту систему адаптировать абсолютно под любой газ. Ты можешь ее работать с ней, например, на 410-м, ты можешь работать на фреоне, на пропане, на КПС, на многих других газах. То есть она максимально из коробки адаптивна. Третий плюс – узел хопапа. Здесь ты можешь узел хопапа не разбирать цевьё, как в Маруе, то есть доставать, причем там специальное обязательно крепление ствола идет, оно под таким, знаете, под углом определенным, то есть, как это называется, конусом. Вот, здесь уже нормальный как бы в базе ствол. Здесь уже нормальный рабочий хупап, который тебе нужно подкручивать вот так, как у нас делают многие Маруй-дрочеры. А именно ты можешь спокойно ставить сюда отверточку и подкрутить тебе так, как необходимо. В том числе сюда, скорее всего, подойдет Hopap Max. На Hopap Max у нас будет обзор. Очень скоро Hopap Max привезет Зор в свое время, ну, в ближайшее время, я думаю. Поэтому в базе уже она стреляет в базе, столько замены резинкой, и даже если ты оставишь внутренний стволик базовый, она уже спокойно 48-е шарики закидывает на оси сметы. Итак, про адаптивность мы сказали, про совместимость. Совместимость данной системы с Маруем не очень так сейчас пока хорошая, хромает. Магазины маруешные не стоит использовать, потому что вы обломите носик подавателя в данном затворе. Это мы коснемся с вами чуть позже, также на столе.
Магазины у Цимы достаточно вместительные по газу, очень хорошие, на мой взгляд. Да, есть некие нарекания по уплотнительным резинкам, но на самом деле, ребятки, все это меняется, и с этим можно спокойно поработать. Послушайте, какой звук. То есть, по сути, ты получаешь относительно задешево тот же самый Маруй, но он уже имеет в базе сталь, то есть USM у него уже идет стальное. Есть дополнительные настройки регулировки спускового крючка, дополнительные настройки регулировки ударного клапана. То есть, по сути, вот если ты новичок в страйкболе, да, и мне очень много вопросов приходит о том, что же мне купить. Я спрашиваю, тебе для чего? Для дистанции, например, для леса, либо для CQB. Мне говорят, например, для CQB я всем советую брать Маруй. Если для леса, я всем советую брать Жишка. Вот как раз вот эта платформа, мне кажется, она более универсальна, потому что поставь сюда инпас от Маруя, а он сюда спокойно вставляется. Мы с хозяином этого аппарата, чудо-аппарат, Шкет, привет, мы вместе дома спокойно установили инпас. Да, немножко пришлось помахаться, потому что крепления нозла отличаются, как на Маруе, немножко отличаются, поэтому немножко помахались. Но по сути, эта система более адаптивна, чем Маруй из коробки. Да, мне многие сейчас скажут, Маруй дрочеры, и ну вот, привет, о том, что, Маруй ты купил, оно играет, его также можно адаптировать. Да, ты можешь купить дополнительный USM, соответственно, естественно, ты можешь его купить. Ты можешь купить дополнительный триггербокс, который у тебя будет также настраиваться, как у Цими в базе. Ребят, но это в базе, и это дешевле, и это из коробки уже работает. Да, есть многие нюансы, огрехи в работе этой системы, там связанные с нозлом, там с газоэффективностью, но они в последней версии, они вот то, что сейчас продают спорты, они как бы упразднены. Поэтому какая у нас сегодня задача? Говорить много не будем. Сегодня я хочу отдать данную систему специалисту, тренеру по IPC, Сергею, его также зовут меня Сергей. Он постреляет, посмотрит, выполнит несколько упражнений, и задача-то как раз и ставится, чтобы ребятам, те, которые занимаются IPC, они поняли, то есть, что эта система играбельна, работоспособна, им она зайдет. Поэтому сегодня он ее увидит первый раз в своей жизни, мы пока ему не показывали. Вот он с ней постреляет, посмотрит и скажет свой вердикт. Мы позадаем несколько вопросов специалисту. Почему в IPC запретили сейчас участвовать с длинностволами, да? Мы это все спросим, поговорим. Короче, IPC-шники, это видео больше для вас. Ну и новички тоже, вам это зайдет. Вторая часть, соответственно, у нас будет на столе. Поговорим, старый дед вам расскажет о том, что в этой винтовке нужно будет докупить дополнительно, чтобы у вас был некий зип. Но спорты, я уверен, обеспечат вас всеми комплектующими очень быстро. Еще раз спортам спасибо большое, спасибо за этот прекрасный весенний вайб. Ребята, ждем от вас каких-то новых веселых свистоперделок. Погнали! Многие ГББшники, ребятки новые бои, спрашивают меня постоянно, чем заправлять магазины страйкбольных винтовок. Соответственно, какой газ использовать. Вот сегодня мы как раз используем газ КПС компании, потому что у меня был. Соответственно, ребят, если с КПС у меня видите, вот, я слышал, что у вас есть новый современный газ, который сделан из чистого пропана, в котором нет того же самого силикона, который мне лично не нравится многим боярам. Поэтому пришлите нам этот газ, пожалуйста, на обзор, было бы неплохо. Соответственно, газ у нас КПС, заряжаемые ростовские шары. Ранее мы уже делали на них обзор, сравнение техническое. Посмотрели, как они работают на ГББшках. В принципе, они удовлетворили наши аппетиты, поэтому страйкбольный клуб «Штаб» будет их закупать. Соответственно, ростовские шарики нормально, ребят, работают. Но единственный нюанс с ростовским шариком есть, естественно, у них нет тяжелых шаров. Ребят, если вы нас видите, сделайте, пожалуйста, тяжелые шары для APC, для ГББ. Это будет прикольно. Спасибо. Вот. Итак, что мы сегодня делаем? Мы сегодня выполняем несколько упражнений, связанных именно с упражнениями в рамках IPC. Кстати, когда заряжаете ЦИМ, обратите внимание, есть такой нюанс. У него магазины нужно обязательно подбивать. Соответственно, мы сегодня постреляем, посмотрим, как это работает. В очередной раз могу сказать, что когда мы будем ее разбирать, там уже стоит нормальный буфер отдачи. Евгений, привет! Неплохо. На самом деле с одного магазина. И могу сказать, что КПС пока отрулил нормально. В том числе он был силиконом. Все, ребятки.
идем к нашему будущему, надеюсь, боярину, зададим ему несколько вопросов. Серег, у тебя в руках ЦИМа, это Strikebull Sport его поставляет. Вот, это у нас угри укороченный, то есть это не длинноствол. Ну, не самая максимально длинная версия. Скажи, пожалуйста, что мы сегодня будем выполнять? Я тоже хочу побегать, пострелять. Слушай, мы построили простенькое мини-упражнение. Угу. Мы сейчас пройдемся, посмотрим, как она в реалиях практической стрельбы работает. Угу. И немного постреляем, соответственно. Там 6 картонов, по-моему, 6 тарелок. Соответственно, по правилам спорта, практической стрельбы, в дисциплине карабин. И посмотрим не только, как она работает, а попробуем еще в конце повалять попера. Угу. Сделали некоторые упражнения, ну, чисто по фану. Я понял. Вопрос такой к тебе. Скажи, почему запретили, что за вышел закон, почему запретили IPC-шникам, стрелять из крупнокалиберной штуки? Ну, не совсем так, не крупнокалиберный. Есть требование Росгвардии, которое гласит о том, что спортсменам нельзя использовать охотничье оружие. Соответственно, это карабины и ружья. Угу. И ввиду этих обстоятельств спортсменам будет необходимо переквалифицировать и пересертифицировать или купить новое. Это еще большой вопрос. Оружие, которое будет считаться спортивным. И с ним уже участвовать в соревнованиях, в официальном. Угу. Как бы такое требование. То есть проще вообще купить ГББшку и не париться? Ну, в рамках этой истории есть в этом здравый смысл, потому как если для вас спорт это многое, следовательно, ничего не отличается, по механике это же все действия те же самые. Да, абсолютно. Здесь, кстати, я так посмотрел, послушал, отдача какая-никакая есть, здесь даже есть буфер отдачи такой, который создает впечатление. Не знаю, как оно покажет прямо сейчас себя в упражнении, но мы это как раз выводим. Ну, мы посмотрим твою реакцию. Ну что, погнали? Погнали. Красное или зеленое? Ладно. Зрители приготовиться. Готов? Готов. Внимание! Закончил? Если закончили. Разделить, показать. А сейчас попробую я старый перду. Зарядить, приготовиться. Готовы? Нет, да. Внимание. Какое у нас следующее упражнение? Во что будем играться? Мы сейчас попробуем просто поронять пера, посмотрим, как работает в таком интенсивном режиме. Ну и заодно мы понимаем, что прицельные сейчас настроены немножко под другого стрелка. Соответственно, есть определенные особенности. Ну, привычки как такового к такому прицелу нет. Ну, зато будет новый опыт. Что, пробуем? Попера, это, ребят, это вот не задницы женские, это вот вот такая вот штучка. Вот, как раз про что я говорил. Прицел не настроен. При переносе, да, приходится немножко выше целиться, а из-за этого вот эту тарелку, когда мы стреляли, оба не поразили. Ну, понятно. Ну, ничего. Ну, в принципе, как бы, мое мнение, я думаю, годно при условии настройки под конкретный газ. Плюс ко всему прочему, я смотрю, она прям любит тяжеленький шарик, судя по всему. Да. Вот попера она роняет очень хорошо, уверенно, так что можно под спорт, я думаю, ее поднастроить. На данный момент не очень. В данный момент вот спуск, сет, он со спуском не очень, да, внятный, корректный, короткий, для меня длинноват. Ну, соответственно, при минимальных настройках под конкретного стрелка, под конкретную дисциплину, соответственно, можно было бы. Спуск можно поднастроить, ребятки, вот здесь вот как раз под гардой, вот здесь внизу, вот есть под шестигранничек, вот его даже видно вот здесь. То есть ты можешь настроить любой спуск, любой жесткости, это очень удобно. Соответственно, стрелок у нас настроил максимальный жесткий спуск, как он привык. Вот, а так, на самом деле, для APS, мне кажется, спуск должен максимально мягким быть, чтобы успеть поразить как можно больше мишеней. Да, для быстрых переносов нужно, конечно, немножко по-другому настроить УСМ. А так, да, это собранная вещь, она чувствуется
такой монолитный, не погремушка, что немаловажно. Лично для меня это больше степени требования к эмкам и аэрообразным. Мне, в принципе, нравится. Так что делаем выводы сами. Наше мнение такое. Ну, бояре, с моей точностью сейчас, конечно же, я никуда не попаду. Вот. Но, по сути, тоже пострелял, посмотрел. То, что вот вы сейчас видели от съемки, то, что вы посмотрели, это только часть того, что мы здесь провели на полигоне на этом. Но могу сказать от себя, что ЦИМа меня радует лучше, чем МВС, вот честно. Потому что сталь, интересно, отдача есть. Естественно, тоже у меня есть некие моменты, какими я могу придраться. Это спусковой крючок. Он здесь достаточно такой, знаете, тяжелый. ЖШК он намного легче. То есть вот хозяин привык так. Мы привыкли немножко по-другому. Поэтому попробуем сейчас пострелять. Как их называют? По поперам. Зарядить, приготовиться. Готовы? Да? Пип. Неплохо. Готов? Если закончили разрядить, показать. Если разряжено, контрольный спуск. Короче, поймут только IPC-шники, я думаю, на этом приборе. Рассказывай. Смотри, прикол. Сплиты в автоматическом режиме медленнее, чем у меня с пистолета. То есть, видишь, 0.19, 0.31, 0.45, 0.14, 0.15. Такое бывает? Да, в практике часто так стреляют. Понятно. Ну, ребят, спасибо, Спорты, за то, что привезли эту свистоперделочку. Вот, надеемся, что вы будете привозить СИМ постоянно на регулярной основе. Ребятки, возвращайтесь в Спорты. Хорошая вещь. А сейчас мы пошли на стол, посмотрим, что у него внутри, что стоит заметить в первую очередь. Собственно, переходим на стол. Вот у меня совершенно бесполезная вещь. Это магнитик, который покажет вам, что, в принципе, основные узлы здесь идут у нас из стали. Но нет, здесь сталь. Как бы все, что надо, здесь по внешне сделано у нее из стали. Я сейчас не могу вспомнить, хозяин менял ли этот приклад, либо у него остался базовый, но не суть. Так, давайте-ка разберем и посмотрим, что у него внутри. Начнем, я думаю, пожалуй, мы с вами с магазина. В чем прикол у нас по магазину? Магазин стандартный, в станах, сделан по образу и подобию Маруя. Единственное отличие, здесь как бы ЦИМа услышала, скорее всего, своих героев, а именно стрейкболистов, либо IPC-шников, и сделала заправочный клапан вот здесь. Это очень-очень, ребятки, хорошо. Потому что если ты теряешь магазин на землю, соответственно, ты загрязняешь свой заправочный клапан. У Маруя он здесь. У ЦИМы, соответственно, они все это дело перенесли. Это самый, на мой взгляд, важный плюс. Также здесь ты видишь, как и у Маруя, примерно заглушку, которая контактирует у тебя непосредственно с самим газовым клапаном, который находится внутри. Заглушку здесь ты можешь сразу же открутить и достать. Не так, как на Маруе, когда тебе нужно разобрать здесь половины системы. Клапка ЗЗ пластиковая идет, соответственно, заглушка у нас стальная. Нет, заглушка у нас сделана, скорее всего, из алюминия. Здесь идут свои губки магазинов, своя резинка. И могу сказать то, что от Маруя сюда не подойдет магазин. Необходимо будет полностью менять губки, полностью менять резинку. Оно здесь все свое. Но при этом вот эта вот резинка и вот эта пластиковая губка, она большая, она подходит к любым ЦИМовским магазинам. То есть здесь у нас заменяемость прочная. Здесь никаких моментов таких возникать стрёмных, спорных у нас не будет. Поэтому рекомендую использовать только магазины ЦИМовские для ЦИМы. Маруёшный, но такой себе. Соответственно, у нас магазин также разделен на 3 части. Низ, вверх. Причем вот эта вот часть у нас специально сделана для чего? Внешний кожух, который у нас здесь гуляет. То есть сам внутри под кожухом и идет как раз резервуар с газом. То есть у Маруя, например, резервуар с газом, это идет сама внешняя часть магазина. То есть здесь же у нас все спрятано под кожухом. Это очень классно, это очень круто. С одной стороны, магазин меньше подвержен охлаждению, с другой стороны, будет быстрее принимать комнатную температуру. Когда ты открутишь сзади тайонник, то ты увидишь здесь саму систему магазина. Как я и сказал, отдельно алюминиевая кладка, жопа, которая у нас прикручивается здесь. Сейчас подснимем вот так, 2 болтами. Ты видишь здесь пружину, которую фиксирует нижняя часть. И, соответственно, ты видишь здесь дополнительный силовой блок, который препятствует, я правильно ли понимаю, падению магазина и прикручиванию его к пятке. Поэтому сделаны, на мой взгляд, они намного добротнее, чем Мару, ну и проще. Единственный нюанс. Здесь у нас будут уплотнительные резинки. Они рассыхаются. Я такой магазин рекомендую заливать
смолой, эпоксидкой. В таком случае он проработает у вас вечно, я бы так сказал. А вот здесь у меня возникают вопросы. Смотрите. Видите? Вот эта внешняя кнопка, такое ощущение, что она вообще не подпружинена, то есть она просто гуляет внутри магазина. Очень странное архитектурное решение данной системы. Это я еще не нажал на газовый клапан, то есть у нее есть такой реальный люфт. Зачем это сделано, сказать сложно. Может быть, заводская недоработка. Я посмотрел, в принципе, такая штука есть на всех магазинах. Напишите в комментариях, что это такое. У Маруя такого движения не будет клапана. Именно не клапана, а заглушки. Но это прям, вообще, 5 мм туда-сюда. То есть, по сути, очень странное техническое решение. Ну и сам магазин, он сталюга. То есть, куда бы я ни пришел, кроме башки, соответственно, он сделал из стали. Прикольно, хорошо. По ощущениям, он намного приятней, чем, например, я держал бы в руках станах от Маруя. И покраска у него не такая странная, глянцевая, как у Маруя в магазинах, а здесь она такая, знаете, более похожа на боевой. То есть, на ней даже вот рисочки остаются, то есть, и звук приятный. Такое ощущение, что реально похоже на боевой пустотелый станок с пружиной. Поэтому прикольно. Но вот этот нюанс, Strike Ball Sport, расскажите, зачем это? Я сколько лет живу, не понимаю, почему у нас так внешняя защелка, как защита клапана, да, по которой бьет ударник, она так жестко гуляет. Можете спросить у Цима, потому что мне это действительно непонятно. Такого не должно быть, зачем? Еще один нюанс данных магазинов. Вот смотрите, допустим, магазин VFC, опять скажешь, опять ты про свой VFC. Видите? Ударный клапан торчит. Видите? Его нет. Смотрим сверху. Ударный клапан VFC, DNG-шка, в принципе, тоже, они утоплены. Здесь полный доступ к ударному клапану, к защелке, к набалдажнику, к крышке ударного клапана, неважно. В чем нюанс? Когда я запихиваю вот в такой фастмах, то я могу вот под таким углом спокойно запихнуть, и у меня по ударному клапану не произойдет никакой нажатия. Так могу, без разницы, уронить могу, удара не будет. То есть ничего не произойдет, понимаете, да? То есть безопасно. Здесь же, я не буду сейчас показывать, я экспериментировал дома, я получил камшот в лицо, потому что когда я вот так попытался сделать, соответственно, произошло нажатие на ударный клапан, он меня выстрелил. Не очень приятно, благо был в очках. И вот, ребят, еще раз то, что говорил Ворон на своем предыдущем обзоре, обязательно перебирайте винтовку в очках. Поэтому есть нюанс, вот такие фастмаги не ваши друзья. Даже если вот вставить его внутрь, то в любом случае, в конечном счете, он там надавит, вот сейчас я аккуратно держу, и так произойдет. Так уже происходило у меня. Поэтому вот этими магазинами нужно подумать о других подсумках, не с жесткой вот этой вот частью. Если у вас есть простые подсумки какие-нибудь попроще, тогда да. Но с жесткими подсумками вы рискуете стравить ваш газ в подсумок, а еще что хуже, в лицо. Вот так магазины, я видел, мне многие бегают, когда губки у вас вверх направлены. Также тоже магазин не рекомендую носить, потому что чем-нибудь заденешь, тебе все это полетит в лицо. Магазины ГББшные носим вот в таком положении. Это ваша, в первую очередь, защита вашего лица. Газ, когда попадает на лицо охлажденный, вам будет пиздец. Мы переходим к самой винтовочке. Сейчас мы разберем, посмотрим, что у нее внутри. И я расскажу вам, что нужно будет докупать, чтобы у вас были запасные части. Но я думаю, что магазину Strike Ball Sport, благодаря магазину Strike Ball Sport, вы все сможете купить вовремя. Так, и перейдем к Upper Lower Receiver, да, как говорится. Эта винтовка побывала в боях 3 играх крупных, и ее хозяин, в принципе, доволен. Она играла на 410 при температуре, плюс 3 градуса, и прекрасно себя показала. Поэтому, с чего мы начнем? Начнем мы, скорее всего, с нижней части. Ты хочешь купить себе Маруй. Ты покупаешь Маруй, у тебя сразу будет хлипкая возвратная пружина, буфер отдачи у тебя будет не такой, а пластиковый, тебе это нужно будет менять. Здесь тебе менять ничего не нужно. У тебя уже стоит нормальный буфер отдачи с грузиками. Да, внутри грузики, чтобы исключить ball bounce. Нормальная возвратная пружина, она достаточно жесткая. Я бы даже сказал, жестче, чем у Маруя. То есть менять не надо. Трубу приклада менять не надо. Все с ней хорошо, покрашено замечательно. Естественно, не церакот, обычная краска, но все с ней хорошо. Дальше. Стоппер буфера отдачи. Он тоже сделан отлично. Да, он алюминиевый, скорее всего, он не стальной, да, но у вас и буфер отдачи в базе алюминиевый, поэтому менять тоже не надо. USM. USM здесь как бы маруешный, но есть некоторые различия. USM Маруй, если ты сюда поставишь, он, конечно же, встанет, но необходимо сделать жесткий допил. Придется тебе менять еще и затвор, не забывай об этом. Поэтому рекомендую всегда покупать запасные USM детали исключительно от Цимы. Что по USM? По USM
узел ЗЗ они здесь реализовали по-своему. Он больше похож на арочный. У Маруя узел ЗЗ Z-System, он выходит вот с этой стороны. Посмотрите мой обзор про Маруй Вадима Терехова, который у нас купил ее. Там узел ЗЗ выглядит по-другому. Поэтому две системы, они друг друга копируют, но не максимально. Они отличаются. Соответственно, одно к другому не подойдет. Если ты здесь все меняешь, то тебе придется менять затвор. Если ты меняешь затвор, тебе придется менять USM для нормальной стабильной работы. Что же в итоге здесь менять в этой части? Ну, пройдемся. Сталь, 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 сталь. Да блин, подождите. Колодка стальная? Колодка сделана, общая рама, на которой держится весь USM, назовем раму, она сделана из какого-то сплава. Но все основные детали, они стальные. Поэтому здесь тоже на первое время менять ничего не нужно. Такой USM спокойно живет 1060 выстрелов, я в этом уверен. Главное чистить и смазать вовремя, потому что эти все мелкие допуски тебе необходимо его периодически раз в год разбирать и прочищать, потому что здесь наслоение грязи будет в 2 раза больше, чем в обычном классическом USM арке, потому что там ты его можешь продуть. Здесь тебе придется все-таки делать ТО каждый год, в начале либо в конце года, и USM весь разбирать и смазывать. Заново весь очищать, потому что в данный момент уже 3 игры, но я вот сейчас проведу пальцами, здесь уже видно металлическую стружку, знаете, такую, то есть выработку. Поэтому прочищать его придется чаще, чем обычные арки, сделаны по другой системе. Не как WZ System, а обычные VH-ные магновские системы, они сделаны попроще в этом плане. Поэтому USM тебе необходимо будет просто чистить. Ничего тебе здесь менять не надо. Вот здесь у нас есть место, вот, шестигранничком, регулировка как раз усилия нажатия фаерпина, то есть усилия нажатия ударника, чтобы твоя система могла работать на любом из газов. Либо ты ослабляешь под слабый газ, либо ты усиливаешь под тяжелый газ. Каждый раз, каждым газом, который ты используешь разную температуру, каждый человек должен под себя настраивать эту систему. Одинаковых настроек не бывает, и сложно сказать, как она будет у вас работать. Две одинаковых цимы при определенном газе будут работать по-разному. Необходимо будет настраивать, подкручивать. Дальше у нас здесь также есть регулировка с этой стороны. Тоже вот так, шестигранничком. Вот здесь есть регулировка силы степени нажатия на спусковой крючок. Здесь очень жесткий спусковой крючок, что не понравилось нашему Сергею с APC тренеру, но его можно ослабить, сделать мягче. Вот Шкету, хозяину этой винтовки, нравится именно по-жесткому, понимаешь, по-жесткому ему нравится. Поэтому здесь хозяин барин. То есть в базе USM менять не надо, он уже с настройками, это очень круто. Сомнительно, и даже не сомнительно, это просто очень круто. Соответственно, тут тоже менять ничего не надо. Можешь просто дополнительно, если уж ты такой сирюн, то можешь купить себе дополнительный весь в спортах USM, либо частями. Но я бы рекомендовал не весь частями, а только вот эту переднюю часть, потому что она самая нагруженная. То есть, как его назвать? Хаммер, ударник, что это, блядь, в Маруе, как это называется? Ребят, подскажите, сложно уже сказать. Это ни на что не похоже, своя система. Поэтому, вот эту часть шептала, как его назвать-то, господи, вот эту часть можно дополнительно докупить. И все пружинки тоже лучше докупить. Вот то, что может выйти из строя, это пружинки, это 100%. Поэтому ловер мы убираем. Здесь особо вопросов нет никаких. Сделан хорошо, это будет работать. Да, это цима, это не Маруй, может быть визуально, но как бы отличается красотой от маруешной прекрасности. Но вот это работает. А что работает, менять не стоит. Дальше. Переходим теперь к внешней части. Апер. Стволик у нас алюминиевый, соответственно. Так, что у нас тут еще было? Да ничего у нас тут не было. Стволик у нас алюминиевый, короче. Достаем затвор. Ручка у нас затворная. Внимание! Ручка у нас, многие сказали, что она стальная на обзоре одного американского блогера. Не стальная она сделана также из сплава. Но она очень увесистая и тяжелая. Маруешная легче. Там нюанс был то, что он вот сюда. Рядышком просто у него магнитилось. То есть сама защелка, она стальная. То есть тот элемент, который может стираться, он стальной. Это хорошо. Плюс. Отлично. Смогут сюда подойти ручки только от Маруя, либо альтернативных систем, которые делали Маруя. Потому что ручка отличается от оригинальной и от любой другой, например, джишка по длине. Она короче. Поэтому от боевника сюда не встанет. Как и на Маруе, в принципе. Вот ее уже много раз дрочили. Задротили. Вот обратите внимание, где она стирается, то есть в верхней части. Убираем ручку. Переходим к самой важной части. Это у нас идет затвор. Сейчас дофига, кстати, затворов я видел на рынке для МВС и для ЦИМы. Чего прикольного в затворе? Его менять также тебе не надо. Он в базе здесь даже имеет прорези. Вы представляете, как на боевой? То есть здесь у нас лишний газ, вот здесь стравливается, и здесь стравливается. Это очень круто, крутая реализация. Он стальной, и поэтому ничего тебе тут тоже менять не надо. Задняя часть алюминиевая.
Вот здесь у нас идет постоянный износ, потому что с завода цимовцы как-то не удосужились сделать здесь определенную прорезь, которая здесь, в принципе, необходима, чтобы не было трения, и не смогли загладить. И со всех последних версиях такие затворы идут именно с постоянной выработкой, поэтому здесь необходимо убирать вручную, наждачкой, надфилем убирать здесь материал, чтобы он был вот так сглажен, в таком положении. Что они здесь добавили? У маруя вот в этой части постоянно идет выработка, постоянно идет наклеп. Здесь наклепа не будет, потому что ребятки, он сделан из стали. Он сделан из стали в базе. Вы понимаете? Сталь, база, все можно забыть. Затвор менять не надо. Что можно докупить? Вот эта верхняя часть, которая ловит у вас нозл, когда он ходит вперед. Верхнюю часть рекомендую вместе с болтиками, со всеми пружинками тоже докупить. Такие ломаются часто, я хочу сказать. Поэтому докупите от Цимы штучки 2 про запас. Обязательно. Что еще докупить? Вот вам стандартный цимовский нозл. У нас здесь, как всегда, из коробки есть определенная проблема. Сейчас мы поснимем поближе. Как говорил Евгеньевич и как говорили другие блогеры, у нас вот здесь есть проблема. В базе, пока не разработалась, имитация боевых упоров залипает в этом положении и не отходит обратно. Остается вот здесь. В данном случае приходилось снимать бошку и подтачивать эту имитацию боевых упоров. Вот этот весь узел, в том числе возвратная пружина, которая есть внутри, вам придется обязательно купить. Затвор покупать не надо, но вы должны купить минимум 2 нозла, 2,5, вот эти еще пару шторок вот этих вот с пружинками, которые вот здесь находятся. Вот она пружинка. Это вам тоже нужно будет прикупить, потому что это тоже нагруженный элемент винтовки. Когда будете стрелять на любом из темных гардеров, черных гардеров, в любую холодную погоду, вы рискуете, что все это у вас обломится из двойной подачи. Такое тоже может случиться, если вы в магазин захерачите больше 30 шариков сразу. Поэтому вот этот узел, он самый нагруженный в этой винтовке. После УСМ, естественно. Поэтому нозл обязательно второй покупайте. Минимум 2 нозла в запасе должно быть, а лучше их 3, честно вам скажу. И вот эти пружинки, и вот эта вот передняя часть, которая обычно залипает. Но сейчас она уже подразработалась, работает нормально. Имитация боевых упоров. Дальше. Вы можете, так как он в базе идет сток без инпаса, вы можете заказать инпас у 3DPA. Ну все вы уже с моих обзоров охерели, уже знаете, что 3DPA делает эти кастомные, супер-мега крутые инпасы. И вы можете их заказать. Они так же, как и к Марую, подходят, и к Циме также они подходят. Также не рекомендую покупать маруишный нозл. Вот. Рекомендую брать также цимовский. Все-таки на Циме работает лучше только Цима. Не рекомендую покупать никакие алюминиевые нозлы, они вам нахрен не нужны. Лучше всего работает пластик. Поэтому, по сути, здесь мы берем только нозл, его запасные части. Все остальное будет у вас работать спокойно. Если есть серуны, можете, конечно, купить дополнительный затвор. Ну, я не вижу в этом никакого смысла. Большинство ГББшников, которые приходят в ГББ, ребятки молодые, они так часто играют с ГББ. И Маруй для них, для многих является первой винтовкой, которая проиграет у них практически всю их страйкбольную жизнь, и, я думаю, особо не сломается, если не часто играете там 2 раза в месяц. А Цима тем более проработает еще дольше. Ну, это мое личное впечатление. Сделано все тупо, просто, но, с одной стороны, простота – залог надежности. Дальше. Переходим теперь к узлу Хупапа. С узлом Хупапа все просто. Он похож на маруешный, но вот советская отвертка показывает вам, что здесь он регулируется путем подкручивания. Сейчас мы тут вам покажем. Вот. Путем подкручивания отверточкой регулировки Хупапа. Положение фиксируется вправо-влево. Что ты можешь сделать с данной системой, с этим Хупапом? Ты знаешь, вот, по сути, братан, можно оставить все как есть, это все будет работать нормально. Просто доработать давилочку, сменить резинку Хупапа и стволик, и все. И этого достаточно. Оно будет тебе в базе с этим базовым Хупапом, с новым стволиком, с новой давилкой МРХОП закидывать спокойно на 80 метров 48 шар. При настройках энпаса в 2.3, в 2.4 джоуля. Вообще спокойно. То есть уже вот ребята стреляли, играли с ней, она реально играбельная. То есть с ней ползали в говне и как угодно. И роняли. Это, то есть, реально вот эта винтовка, которую я сейчас у вас на обзоре показываю вам, она прошла огонь и трубы. Она реально много уже настреляла людей. Она реально прошла заводские полевые испытания. Поэтому, по сути, все, что я вам сказал, ничего особенно менять тут не нужно. Все стреляет из коробки. Вот найдите мне сейчас на рынке хоть одну ГББшку, которая без замены узла Хупапа, резинки, стволика будет стрелять. Это стреляет. Но если ты хочешь добиться более впечатляющего результата, это можно все заменить и профиксить. Но купишь ты GSK, меняй сразу Хупап, потому что он пластик. Купишь Маруй, меняй сразу Хупап, потому что он там говно.
Купишь VFC, сразу меняй лапку, либо меняй хоп-ап. Здесь ты можешь оставить, и хозяин данной винтовки оставил базовый хоп-ап, и спокойно с ней играет и кайфует. Поэтому на момент 2025 года из арочных систем самые интересные сейчас я могу выделить. Это первая система, это GSHK, потом идет VFC, и третья система, это идет CIMA. Потому что CIMA взяли и смогли, сделали систему WNet Z System такой, какая должна была быть из коробки. А именно они сделали и добавили стали. Ребятки, в принципе все. Записали, посмотрели, берите, не пожалеете, хорошая вещь, удобная, хорошая, сбитая, рабочая. Здесь вы сможете сами набить любые маркировки, какие вам нужны. Это, кстати, круто, что они такие в стоковые версии идут. Ну, в принципе, там есть еще и не сток, там есть еще и винтовки, которые уже сразу с маркировками. Но мне нравятся вот такие, когда я могу сам что-то тут сделать лазером. Поэтому берите, не стесняйтесь, хорошая вещь. И те, кто мне раньше спрашивал, что лучше брать, и когда я говорил, берите Маруй, после того, как я посмотрел CIMA, если вам нужен лес и секупе одновременно, то берите-ка вы CIMA, новички. Наши ребятки-старперы, я прекрасно понимаю, что вы все работаете на GSHK, на VFC и на каких-нибудь других системах, и вам она не подойдет, потому что она не отвечает основному требованию олдскула. Это отличительная особенность, то, что УСМ никакой боевой, ощущение отдачи минимальные из базы, ну и в целом, да, это не выглядит как боевое. Вот олды поймут. А те, кто хочет просто играть и кайфовать, вполне себе отличная вещь. Всем спасибо, до свидания!